Это тоже постановочная фотография, где семья инженера находится на лужайке, и она является пол полным лекалом с картины Мане завтрак на трек. То есть даже собака, которая здесь находится на переднем плане, она находится как на оригинальной картине. Ну и лица они такие вот немножко у них есть неестественность. Понятно, что особо никто бы там если можно сесть во дворе дома, зачем нести покрывало, зачем прислуга, самовар, то есть есть немножко наигранность, но когда уже делалась такая фотография, когда она вклеилась в альбом, и эта целая эстетика того времени при посещении, разглядывании этого альбома, естественно, это такой вид и затратное такое мероприятие, оно не могло не вызвать восторг и удивление гостей, которые пришли, ой, вы так как в Европе, вот у вас такое-то, хотя здесь присутствуют определенные какие-то те моменты, присущие только нашей местности, да, это эти вот угрюмые бабушки, обслуживающий персонал, какие-то самовары и все остальное, то есть это вот этот местный местечковый криворожский флер, который вот на таком европейском виде присутствует.